Добрый день, с вами обозреватель Лайф, в студии Андрей Глухенький. У нас в гостях сегодня ветеран нашей новой войны с Россией, ныне волонтер Иван Савельев. Добрый день, пан Иван. Будемо говорити про, ну, власне, про війну ми і будемо говорити <свист> і про армію в тому числі. Зараз дуже багато розмови ведеться про те, яка зброя потрібна Україні. А, там, чекають поставок від американців, джавеліни, протиартилерійські установки, контрбатарейні і тому подібні речі. На ваш погляд, яка дійсно реально зараз потреба Збройних сил, особливо фронту, в яких одиницях озброєння зараз існує. Ну, смотрите, это, на це деле два разных вопроса. То Тобто, вопрос перший. Вот мы ждем там от Соединенных Штатов Америки некоего летального оружия. Ну, вот, то, что у всех на слуху, джевелины. Это как в старой притче, что можно дать человеку удочку, а можно дать человеку рыбу. Вот. То есть у нас в Киеве есть КБ «Луч», которая выпускает противотанковые управляемые ракеты. То есть это «Стугна», «Корсар», которые, да, они, конечно, они, это не джевелин, джевелин это уже следующее поколение, но э, при, ну, они обладают абсолютно нормальными как бы, тактическими характеристиками. Сейчас уже идет ну, довольно плотное насыщение, это не 14-й год, 17-й, то есть фронт насыщается этими стугнами э, в сети уже как минимум два раза выкладывали ролики поражения, то есть э, ну, попадание в КамАЗ с личным составом противника, причем это уже стугно было установлено на башне БМП-2, там хорошо видно по видео, и еще там был ролик опять же КамАЗ с личным составом, это один из э, окремых разведбатов попал, вот, то есть эти вещи на фронте есть, эти вещи работают, то есть Жавелин, да, он там бьет по навесной траектории, но по большому счету это как бы не панацея, учитывая то, что, допустим, обе стороны сейчас, ну, грубо говоря, 4 километра, это сейчас мертвая зона для бронетехники, в которую ты заедешь, то есть на тебя открывается охота. Потому что ну, даже со старыми ракетными комплексами у нас в батальоне был Сергей Шацкий, погиб потом народный герой Украины. Он на 4 километра из старого фугота это 113-я ракета, он попадал просто куда угодно. То есть знаменитое видеоуничтожение минометного расчета, там где вот две машины взорвалось, да. вот, которые все видели. Вопрос обучения. Вот. Вопрос обучения как бы... Ну, э... С Туном. Ну, в работе с Турном. да. Э... Не из каждого бойца может получиться оператор этого ПТКР. То есть, допустим, там из 10 подготовленных на полигоне, из них на самом деле как бы, там нормальных турщиков будет два. Потому что ну, я видел, как бы, как работают турщики той стороны. Вот оно настолько заметно, что как человек пришел с училища, ну это иногда он как бы на фронте там, 2 дня успевает повоевать. То есть два раза выстрелили со своей ракеты с той стороны, посмотрели, а, понятно. Давай. Нету. Все. То есть ну, полигон он этого не даст. У нас тут плюс, что у нас уже ребята, которые где-то на фронте к ним, к рукам прилипает этот фагот, они начинают с него стрелять, уже командир смотрит, а о, нормальный парень, уже его посылает на курсы. То есть, э, все-таки, плюс, что у нас все-таки связка это работает между фронтом и учебными центрами. И в принципе, ну, при нормальном командовании, батальонов, там, бригад, э, то люди заинтересованы то есть ну, комбриги и комбаты имеют в своем распоряжении одного двух там допустим там отличного пулеметчика какого-то там отличного наводчика СПГ там отличного туриста то есть это люди они ну, фактически они зачастую находятся в личном распоряжении комбата или комбрига и ну, оно позволяет там на каком-то критическом участке создать определенное давление на противника и а эти люди, они продолжают накапливаться, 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 потому что учебные центры все-таки работают понемножку. Вот. А другое частное питание, це, власне, то, чего не выстачает реально нашим сбройным силам а, смотрите, у нас, как бы, на фронте э, ситуация такая, что мы в войну вступили с полным набором советского оружия, на самом деле. То есть, понятно, что броне, бронеавтотехника у нас находилась в этом жутком состоянии, а стрелковое оружие, у нас ну, на самом деле были довольно большие мобилизационные запасы, то есть наш батальон выходил на фронт, у нас был двойной комплекс стрелковки. То есть у нас были жуткие беттеры, какие-то там синие газоны и желтые автобусы, но оружие у нас, АГСы получили мы тогда с хранения, то-то-то-то-то-то, то есть по стрелковому оружию ротного уровня все было хорошо вот. в первую кампанию у нас. Дальше получается ситуация. Советское оружие, оно изначально, конструктивно, оно не было предназначено для интенсивного использования в течение четырех лет. То есть там ну, туда-сюда повоевал, ядерная бомба упала и все. То есть никто же не думал. То есть с теми же самыми АГСами, э, ну, никто не предполагал, что там, допустим, будет стоять АГС, который в течение нескольких месяцев будет каждый день там выпускать по 300 гранат куда, зачем, то есть, а когда начинается вот позиционная война, как на Бутовке у нас была, как на метеостанции, на Зените, это сутки 300 гранат, это норма расхода у нас была, то есть просто, ну, можно было бы больше, конечно, это при том, что цель, ну, АГСники опытные были, то есть э, цель, типа, там, пулеметная точка противника, еще что-то накрывалось одной улиткой, то есть это нормальный расход в соответствии с наставлением по стрелковому делу, то есть указанный, вот. Ну, зачастую гораздо меньше. Вот. Но все равно ресурс вырабатывается, вырабатывается. Приходит четвертый год войны, вот, э и оружие все больше начинает ломаться. Особенно, ну, то, которое наиболее часто используется. То есть это средства огневой поддержки ротного батальонного уровня. И ствольная артиллерия, так как у нас нет производства стволов артиллерийских в стране. То есть пока что мы вылазим за счет каких-то запасов, где-то ремонт производится, вот, но... Вот критический момент, артиллерийские стволы 122-152, артиллерийские стволы 30 мм, то есть мы их делаем в Каменце-Подольском, но э, там есть определенная проблематика с технологией. То есть э, они становятся все лучше, лучше, лучше. Та же история вот с минометами была, что там, как этот завод «Маяк» пережил эту эпопею, я не знаю. Есть, да, без погибших с их стороны. Потому что пару раз там уже народ порывался поехать, там и немножко Править мозги. Но э, поймите, тоже с производством оружия э, проблематика заключается в чем? Что э, это и технология, и материаловедение. То есть проблемы, допустим, с минометами. Начали делать из украинского металла. Кто у нас делает украинский металл? Все знают прекрасно О, этого человека. И то, что он делает, ну это какой-то там чугун там качество 18 века, то есть из ну, него ничего ты не сделаешь. Вот. То есть это... А в Европе материаловедение, оно уже шагнуло давным-давно вперед, как бы, и то есть, пришлось как бы, ну, ствольные стали эти как бы, искать там упаковки, еще там что-то делать. То есть ряд технологий были утрачены, типа там центробежного литья. Ну, никому не надо было. То есть у нас лежали тысячи этих минометов на складах, там всю Африку ими завалили. Вот. Второй момент, что допустим, там с минометами сейчас разобрали. Сейчас уже как бы тоже мы с тем, ну, пулеметы выходят из строя, понятно, ПКМ. И маяк развернул это производство, то есть понятно, что первые партии опять же пошли в таком качестве, что там крестился весь фронт на эти пулеметы. Вот. Сейчас оно уже налаживается. Ну, как бы нам ну, лучше, лучше, лучше понемножку становится. Просто надо понимать, что просто, ну, вот, конструктор с рукового оружия, это человек, у которого должно за плечами стоять э, 20 лет опыта. То есть, вот, э, ну, чтобы вы понимали, вот, был Советский Союз, да? Громадная империя, громадные технологические возможности, Советский Союз половину своего существования выезжал на царской стрелковой школе. Если взять биографии mm -hmm. самых известных конструкторов стрелкового оружия в Советском Союзе, это царские офицеры, которые. На протяжении десятков лет и шли, то есть, к изобретению, это тот же Дегтярев, офицер, токарев, он мало того, что офицер, он еще герой войны, человек рот успел покомандовать на фронте. Ну, сотни. Вот, то есть, а потом наступил волшебная Вторая мировая война. Чуть-чуть хапнули немецких технологий. И у нас появился гений оружейной мысли, товарищ Калашников, 27 лет. Вот, и все. И вот. На этом моменте, как бы, советская оружейная школа, то есть она закончилась. Ну, когда у нас война закончилась? 70 лет назад, Вторая мировая. За 70 лет назад э, на вооружение принят автомат Калашникова. Ну, все, как бы поговорили, называется. То есть второй момент. До, до событий Майдана, до начала войны э, оружейная тематика в Украине, то есть э, ну, кто, у кого это оружие было? Кто-то где-то охотился, там какие-то... Ибис перебивался с хлеба на воду сидел, то есть он никому не интересен был. Вот. Да, сейчас пошел всплеск, то есть люди начали интересоваться оружием, после известных всем событий как бы, Майдана, войны. Вот. Многие возвращаются с фронта. Э, вот опять же, как бы про американское и про советское оружие. Это вот недавно у меня было, товарищ, э, 6-я добровольческая рода, 93-й mm -hmm. бригады. То есть довольно известное подразделение, они там очень хорошо повоевали в 15 году, так активно, добровольцы, все, молодцы. Он демельнулся из армии, пошелся покупать оружие. Ну, приехал в Киев, говорит, пошли в супермаркет, выбес, выберем же что-то. А он, он реально сель, парень села. То есть у него гроши есть, но он, сельский парень, который ушел на войну, вернулся, и он уже понимает, что автомат Калашникова, он говорит, я не хочу его покупать. Ну... Почему? Потому что он смотрит, рядом стоит, извините, М4 Карбайн на ринка, производства ну Китая, да. он его берет в руки, и еле отобрал. Вот, что, ну куда? Он говорит, это разное оружие, то есть это разные уровни уже абсолютно. Вот. Ну. Ну, ми к заміні стрілкового оружію прийдемо очень-очень нескоро. Ну, процес, в принципі, триває. Ось під кінець цього півефіру, скажімо так, можна сказати, що все ж таки щось відбувається? Ну, да, воно відбувається, то есть розворачується, как бы, ну, спочатку ремонтували ті ж самі ГС, а зараз потихонечку робимо. Ремонтували пулемети, робимо. Вот. Ну, власне, ось на цьому ми зараз закінчуємо да. наш півефір. Це ми говорили про технічну сторону, будемо говорити про загальні деякі речі. Лишайтеся з нами, з нами Іван Свирів. Витаю, с вами обозреватель Лайф, в студии Андрей Лухенки. У нас в гостях пан Иван Савельев, ветеран войны на Донбассе. Нині волонтер, доброго дня ще раз, пане Іване. Говорити будемо зараз про такі речі, як трошки загальні речі. Можливо, багато розмов йде зараз про реінтеграція, деокупація і так далі цих територій, начебто, статус АТО зміниться. Ваше бачення наскільки взагалі ймовірно легко можна буде перше, це дійсно повернутися території, можливо, навіть збройним шляхом. Друге, що робити на тих територіях, які три роки промувалися російською пропагандою, і власне діти вже виростали в цій пропаганді. Ну, я вам так скажу, что э, проблема ⁇ это, опять же, как бы в этой жизни и в этом мире ничего не происходит первый раз. То есть, происходило, ну, тут же пример Югославии, вот, э, возвращение каких-то территорий, ну, там чуть-чуть этнический был момент, тут другой. Вот. Ну, сам, ну, как, мне кажется, что в случае реинтеграции у нас все-таки холодильник победит телевизор. Потому что все-таки ну, надо понимать, что Украина за 4 прошедших года, то просто мы тут живем, там, кто на фронте, там, кто в Киеве, кто там, кто сам, но мы очень сильно шагнули вперед. То есть нас, если сейчас вот собрать тут всех, вернуть, допустим, там 8-13 года до Майдана, мы бы ходили, смотрели вот такими глазами на это на все, и не понимали, где мы находимся. То есть страна за 4 года ну, сделала шаг, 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 шаг. То есть без виз, в конце концов. И ну, много событий. То есть общество, гражданское общество развивается. Вот. Как бы люди, которые находятся в оккупации, с моей точки зрения, будет выглядеть все очень просто. То есть сейчас народу просто уйдет, в России? Да. Вот. Часть народу люди останутся. А вы помните, вот опять же, как бы, что там, ой-ой-ой, как мы будем их реинтегрировать. Мы стояли в Чернухино в 2014 году, в селе. У меня было впечатление, что половина жителей вообще не понимала, что война происходит. То есть там такие персонажи, он с утра там накатил, вышел, военные едут. Он знает, что если военным помахать рукой, в него кинут пачкой сигарет. Он вышел на дорогу, рукой помахал, у него пачка сигарет кинули, он уже выпивший, у него в руках пачка сигарет. Все, чук, до свидания. Он пошел до следующего дня. Жизнь удалась. Да, жизнь удалась, так и комментировали, кстати. И все, то есть люди там есть разные. Вот. Я думаю, что оно... там какие-то шаги придется, ну, в основном фильтрационные шаги придется предпринимать. Почему? Потому что даже если Россия решит откатиться за свою госграницу. Вот, то чем дольше она продержит вот эту язву у нас на востоке страны, все же прекрасно понимают, что как только закончится вопрос с Донбассом, начнется Крым. вопрос с Крымом. Зачем? Вот. Поэтому они будут тянуть этот момент до последнего времени. То, что мы, допустим, там увидим границу, вот, то как бы и диверсионная война будет с той стороны происходить, провокации какие-то. Тим більше вони, дехто говорить, що вони можуть не прийняти назад бойовиків, які їм не потрібні, тобто агресивні у ну, Росії є куди утилізувати. Ну, я боюся, що би, к тому моменту, коли ми тут закінчимо, що у них би на Кавказі б не пооткривалися должності. тому що на самом деле у них же працює этот закон о закриті потерь мирне времени. допустим, там по некоторым источникам, они только на Кавказе в этом году уже потеряли больше 120 человек в этих стычках. То есть потери сопоставимые с потерями украинской армии на Восточном фронте длиной 450 километров с артиллерией, там, со всеми вот этими нашими приключениями. То есть оно там везде, оно тлеет, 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 тлеет. И куда этих утилизировать, они сами разберутся. Ну, и опять же, то, что показывают наши вот эти короткие удары, которые армия периодически наносит на Восточном фронте, что моральная стойкость и стойкость в бою противника, она очень низкая. То есть, ну, оно как бы, то есть они получают короткий удар, который вот волнами расходятся по вот этим их армейским корпусам. И вызывая даже в тех частях, которые не принимают непосредственно участие в бою. То есть определенную панику, определенные движения. То, что они сейчас накачали это все своими инструкторами. Ну, знаете, сегодня вспоминали шестидневную войну Израиля с арабским миром. Там этих инструкторов было ну, столько, так. сколько у нас сейчас этих сепаратистов сидит. И луснули так, чтобы просто рассыпалось все. То есть, ну... Технічно це можливо повернути силовим шляхом? Зараз дехто говорить, що немає альтернатив Мінську і так далі. Чи можемо це зробити mm -hmm. на ваш політичний? І Мінськ, і наші всі состояния армії і способності армії, договор, любой договор виконується тільки в тому випадку, коли твоя сторона, з якою ти договорився, в випадку нарушення договору може дать між другом. У нас был договор, он Будапештский меморандум ну, да. и все такое. Ну, нарушили это. Так, теми бумажками не буду говорить, что сделали. Все, мы не могли ответить. Вот. Сейчас уже как бы у нас армия другая, народ другой чуть-чуть стал. И в случае каких-то сейчас телодвижений таких, ну, уже как бы есть возможность дать ракет... ответку. То есть работает ракетная программа. Вот. И противник уже не уверен, что оно может вот так вот просто произойти. Поэтому в любом случае, моё, моя точка зрения, что отхода не будет. То есть все равно там какие-то местные церкви, князьки, они будут пытаться сопротивляться. Там, тем более, ну, то есть в любом случае, как бы возвращение... вариант будет. Да, да. В любом случае будет силовой вариант. Просто вопрос, что как бы, чем позже он случится, тем меньше он займет по длительности. То есть, если трошки відкладемо, ми мы будем еще более готовы и да. сможем это сделать Загроза с боку России на іншому напрямку відкрити против Украины, активную фазу, на ваш взгляд, насколько серьезна? Ну, как бы, скажем так, что не там, всех подробностей, которые я там наблюдаю в определенных местах, то она мало того, что существует, она еще в полной мере учитывается наше руководством армии, потому что я вижу некоторые вещи в некоторых местах, и я понимаю, что они там отнюдь не просто так происходят. І как бы, причому вещи происходят именно, вот, именно там, де с навіть з моєї точки зрения, вот эти люди повинні находиться там. Приходишь, вони там знаходяться. Ну тобто і угроза є, і как би бы, ця угроза учитується. Ну це это... головне зараз дискусія певно ми говорили до да. ефіру. Трошки мобілізовані і контрактники. Зараз контрактники, наше керівництво підкреслювало, що нарешті армія стає професійною, але дехто говорить, що моральний дух тих же мобілізованих і мотивація була значно вище. Зараз контрактниками трошки не так активна. Наскільки. Действительно, совет реальность. Ну, как бы, это, каждый объясняет это со своей точки зрения. То есть понятно, что человек, который там, в 2014 году добровольно пришел на фронт и остался в этой армии, он смотрит на, ну, ну то есть мобилизованные, да, как бы, это были мобилизованные на самом деле. То есть не надо идеализировать абсолютно. За те фокусы, которые творили товарищи мобилизованные, там, вот. Сейчас вылетаешь из армии, просто вот так вот. Там, утром построили, развернули, дали пенделя и поскакал. Вот. Ну, вменяемые командиры. Да, я там немножко езжу по учебным центрам, смотрю, то есть я молчу там, допустим, там про центры, где готовят специалистов определенных. Там не то, что там ты что-то совершил, то есть там открыть рот. Ну, это опять же про американскую помощь. Жду джевелинов, Ребята, вот вам инструкторы. Сколько стоит один Джевелин, сколько стоит один американский инструктор? Посчитайте в деньгах. Как бы, ну, это цифры сопоставимые. То есть, вам вместо одного Джевелина прислали одного морского пехотинца. И он там ходит, гоняет. Вот. А там рот открыть нельзя. То есть ты будешь делать то, что тебе говорят. Все. Открыл рот, все, тебя вернули в мотопехоту, иди гуляй. Вот. А вообще в войсковых учебных центрах ну, поменялись командиры. То есть, ну так, мы не будем называть конкретику, кому надо, те поймут, что в определенных учебных центрах поменялись командиры, они пытаются заново выстраивать какую-то систему подготовки. Вот. Э и в некоторых моментах получается очень интересно. Вот. Не все сразу, честно говоря. Но как бы то, что я вижу сравнить, опять же, там, с осенью 2014 -го года, это вообще небо и земля, две разные армии, как бы, там, абсолютно. Вот. А то, что, ну, говорят, вот поприходили зарабичане. Ну, поприходили зарабичане, но, опять же, как бы, э, Армия это такое место, ну, тем более сейчас, где, конечно, отшланговать можно попытаться, но ты в любой момент, тебя вызвали на штаб, выдали бумагу, и ты через две минуты сидишь там под каким-то желобком и смотришь вот такими глазами, куда я попал. Я же шел в армию, там кум-сват-брат пообещал, что я там буду протирать головки на снарядах. И бабах ты с автоматом в руках, блин, а -а -а, вперед за орденами. То есть, ну, это вот сейчас, то, что у нас велась тема, прикомандированная, mm -hmm. так называемое. То есть, выгребают тыловые части, прогоняют ребят через фронт. Вот. И как бы, э, ну... Понятно, что всегда как бы, люди где-то там, кто-то где-то отсидится, вот. особенно там из тех, где же еще и довоенные контрактники. То есть ну, у нас так. этих контрактников разных. То есть у нас есть довоенные контрактники, военные контрактники, которые с мобилизацией пошли. Люди, которые не попали по мобилизации, пошли сейчас на контракт, вот эти так называемые заробечане, многие на них говорят. Ну, есть люди, которые там в правом секторе воевали, пошли э, на контракт с Броней Силы Украины, сейчас попали в учебки. То есть, ну а что такое засунуть правосека в учебку общеармейскую? Ну, это не, такие очень интересные нюансы возникают, но тем не менее учатся. Вот, да, есть, ну, как бы, проблемы материального оснащения учебных центров очень большие на самом деле. Потому что все для фронта, все для победы. Ребята снабжаются по второй, по третьей очереди. То есть, если извините у меня, вроде на фронте было там, ну, с волонтерскими, там, туда-сюда, ну, 4-5 тепловизоров. А у них учебного тепловізора, даже не на кожний батальйон є учебні. Власне, то есть, вони не да. завжди його бачать взагалі, щоб знати, що це таке. Да, то есть, такое. ну на жаль, наш ефірний час фактично да, вичерпаний. Да, да. Дуже дякую вам за візит до нас. з нами був Іван Савєлєв, ветеран війни на Донбасі, волонтер. Пильнуйте себе, ми будемо вас інформувати про все, що відбувається навколо. Дякую.